Возможность такая появилась, вот выходной день, почему не приехать, тем более я довольно часто выбираюсь в Марбель, поэтому решил проведать, приехать, ребят давно не видел. Оставили, оставили мячи. Ну я слежу за, за всеми играми, практически, я по-моему даже ни одной игры не пропустил. Э -э Динамо, вот и слежу, переживаю. Надеюсь, надеюсь, что ребята не опустят руки и дай бог сократят отставание и, возможно, поборятся за чемпионство. Я в это очень сильно верю и буду переживать и болеть. всегда нужно стремиться к большему я всегда ориентируюсь все-таки на командные результаты, тоже команда сейчас перебывает не в очень хорошем положении, можно так сказать стараюсь помогать что получается со стороны виднее ну, наверное, да когда, когда получается забивать, когда приносишь какие-то очки команде, наверное, тренер больше доверяет, а когда появляется больше доверия, то и футболисту намного проще и и увереннее играется. Я думаю, что для любого футболиста является целью поиграть в топ-чемпионате против топ-команд. И для, для меня это точно так же огромный опыт и огромное удовольствие играть в таком чемпионате.